много кислорода, и у вас больше никого нет, профессор, поэтому довольствуйтесь мной. А ну-ка, выпусти меня! Слушаю, сэр. Нет, я имею в виду... Профессор, это нулевая гравитация. Надо быстрее переместить туда спутник. И не исключите мой реактивный рюкзак. Ну вот, и пришло время совершить гигантский скачок за весь дятельный род. Да, кто там? Ох уж эти дети. Скорей, не так. Хорошо, может, вот так? Слишком сильное давление. Включите магнитное поле, я войду в задний отсек. Слышишь, в задний отсек. Вот так, профессор? Ой! Секундочку, профессор, небольшая заминка. Ой, все очень плохо. Ой-ой-ой, всюду дилетанты. Сплошные недоучки. Надо вывести спутник обратно на орбиту. Слушай внимательно. У меня сплошные уши. У меня есть руки, ноги и даже прекрасный клюв. Тихо! Задействовать руку робота. Рука задействована. Тише, тише! Тише, тише, ничего страшного. Чем я заслужил такое? Пожалуйста, поаккуратней. Поаккуратней. Я прошу тебя. Работать в космосе, профессор, труднее, чем я думала. О, Господи! Что? Я ничего не вижу, ничего. Вон там тоже ледяной метеор. Если метеор, его надо остановить. Лазерный луч. Нет. Луч смерти? Нет. Помоги мне снять У скафандр. меня все под контролем, профессор. Ну не все, почти что все, профессор. Я хотел, чтобы меня запомнили как спасателя Земли. А теперь я ее наоборот разрушу исполинским ледяным цыпленком. О, нет, профессор, не цыпленком, исполинским ледяным лебедем. Нет? Нам нужно что-нибудь большое и сильное, чтобы разбить этого звездного филина. Миномит. Координаты. 31,1 градуса по азимуту. Скорпион на 12 часах. Вот и все. Что? Ты уходишь? Далеко ли? Как я всегда говорила, профессор, сомневаешься, импровизируй. Профессор, я припечатала динамит к метеору. Динамит? Ты в своем уме? Просто я... Да, гигантский ледяной штурвал. Не поможет Винни. Он еще на орбите, только на другой стороне Луны. Да, профессор, и как раз на пути моего прекрасного красного динамита. Профессор Кварк, что вы можете сказать телезрителям о спасении нашей планеты? Ну, она нет. Что она хочет? Профессор хочет сказать, что мы вместе пальнули из лазерной установки по ледяному метеору и... Винни, что ты делаешь? Лазер, телетехника, выключи немедленно. Мы только что получили сообщение из Национального космического центра о неопознанном лазерном излучении. С помощью луча красный метеор, угрожавший Земле, был сбит, а этот принял форму дятла-великана. Скорей, профессор, нас ждет работа! Добрый? Нет! Космос и дятел – опасное сочетание. Ну вот, я опять пошел волнами. Непрофессионалы! Дятел Вуди в фильме «Белая ворона». О, мамочка! И Далюкс Чичидзин Спа. Мы устроим вам королевский прием и познакомим с королями. Понятно? Клуб для богатых и знаменитых. Всю жизнь мечтал об этом. Пардон, господа, международные паспорта, пожалуйста. Испания, Швейцария, Россия, Бора-Бора.
Как я рад, что вы снова с нами, мистер и миссис Обман Пройдохи. Надеюсь, ваш звездный отпуск длиною в год с королем Швеции под боком был просто мяу. Паспорт, пожалуйста. Как хорошо, что вы вернулись с Авенюка главной улицы. Слышишь, вон автобусная остановка. Неужели пешком обратно потащишься? Да, я сегодня много находился. Устал. Только самых богатых и знаменитых допускают в европейское сообщество и делюкс. Ты вряд ли относишься к этой категории, дятел. Понятно? О, мисс Люкс. Прибыл мой босс. Так. Собака лучший друг дятла. Иди к папочке. Иди ко мне быстро. Как вы изумительно выглядите. Наплевать. А как ваша маленькая фифа-фулечка? Ой, ай, ой, ай, ой. Фифа, не кусай швейцара. У него могут быть вши. Что? Ай, ой. Эй, дятел! Ой. Толкай урну. Фифа, радость моя, что ты там делаешь? Моя люксембургская урна. Ага. Что ты наделал, дурак неуклюжий? Это я вычту у тебя из жалования. И ну-ка иди работай. Приятно смотреть, как выигрывает недоумок, верно? Не волнуйтесь, я иду. То, что надо. Успокаивающий массаж. Ну где эта ходячая подушка? Не видели дятла вот такого роста и вот такого ума? Дятла? Нет, не видал. Но недоумка отличу с первого взгляда. Можете быть спокойным. Я так и думал. Ой, Да у вас сплошные узлы на спине. да, но я, понимаете... Закройте глаза. Сначала массаж головы. Легкий, улучшающий кровообращение. Расслабьтесь. Ой-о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 й. Хе-хе. Вижу каждую группу мышц. Все они работают синхронно, как рыбаки во фьорде. Да, спасибо, вы снова здесь. Как скоро? Мамочка сейчас придет. О! Кто это учинил? Ах ты, дубина! Чем ты весь день занимался? Брал уроки равновесия у шалтая-болтая? От грязи до чистоты один шаг. Я это всем твержу. Попался, дятел. Ну как, грязичка? Надо во что-нибудь нарядиться, а то швейцар не поверит, что я здесь. Извините, вы тут поблизости дятла не видели? Да нет, но я всегда полагалась на своих тренеров. Вы мне не поможете? Маскарад не сработал. В сторону его. И так все выгорит. Попался. Массаж лица с папайей. Ой. Ой. Я с вами еще не закончил. Ой. Неплохо. Отлично, но вас еще лепить надо. Вот так. И еще немного.
Простите, вы не видели моего так называемого привратника? Ах, вы бедняжка! Сейчас хорошую прислугу днем с огнем не сыщешь. И не говорите, он испортил мне всю коллекцию древних ваз. Ужас. Не огорчайтесь, мисс Люкс. Я только что вернулся с Бали и хочу вручить вам этот небольшой подарок. В знак благодарности за то, что вы не пускаете в сообщество всякий сброд. О, мистер Дятел, какой у вас утонченный вкус. Через месяц приезжайте к нам в Сан-Тропе, а затем в Монте-Карло. Финики и грязь там выше всяких похвал. О, Вуди, какой вы душка. Скорее же, лимузин ждет. О, Монте-Карло, бог мой! Вы слышали, что она сказала? Продюсер Уолтер Ланц. Режиссер Альфред Гимено. Авторы сценария Родни Гибс, Лен Джонсон. Композитор Том Чейз. Художники Том Оуэнс, Даррелл Боуэн. Режиссер-аниматор Ли Дон Кио. Фильм дублирован кинокомпанией Селена Интернешнл по заказу СТС.